Всем привет, друзья! Сегодня буду играть в игру под названием Метель, и мы будем пробовать несколько багов. Да. Один известный баг, но вообще ничего не делать. Это, как всегда, баги с текстурами. Пока что только их я замечаю. Ну, их в игре довольно-таки много. Да, ребят. В игре их довольно много. Да, буду вот так вот. Ну, короче, я на днях заболел, уже как бы немного выздоровел и посмотрел Искатели могил. Нужно вернуться обратно в камеру. Искатели могил. Искатели могил. Ну, я это больше не буду смотреть. Отличное место, чтобы спрятаться. И давайте что-нибудь пробовать. Да, давайте. Решил поиграть в Да, я прятки. решил поиграть в прятки. Что, нельзя? Погнал. Давай. Все, ты не мешаешь. Да, давайте. Короче, вот так вот. Прячемся. Попался! Блин, ребят, я вам кое-что показал. Тут немножечко этот интересный баг. В самом деле это немного интересный, но вот так вот получилось, вот так вот. Все такое, короче, все такое. Моя нога! Моя В принципе, нога! ребят, сейчас Моя я нога! вообще без солнца после этого фильма. Да, вот так вот. Ну, что-то вот так вот пошло. Немного. Моя нога! Бля. А чё он еще идет? Чё он идет? А вот, кстати, это второй баг, но я третий баг. Я даже не знал, что здесь 3 бага. Все, вот, давайте. Попался! Ну, короче, этот баг я еще не заметил. Типа, так, он здесь откликнул, и все. Я этот баг с остановкой времени еще давно заметил. Типа, нога, он хрен когда придет. Да. Я отмечу канал Семена Реакшн. Вроде бы так вот. Так, начать заново, потому что у нас не такой спаун. Вроде бы да. Вроде бы не такой вот. Ну, короче. Сегодня приезжает мой папа. И вот так вот. Вам немножечко прощальное видео, если я пропаду. Если я пропаду, ну так вообще может быть. Да, может быть. Спаун вообще тупо спаун какой-то. Не знаю, что. Что за хрень, что за вкус, что за хрень. Что-то, по-видимому, вот так. Сделаю вид, что ничего не произошло. Что-то, по-видимому, вот так вот. Если вы меня не слышите, очень хорошо, то есть плохо слышите, то простите, опять же. Звуки вот так вот. Да. Кстати, когда я болею, у меня тоже бессонница. Может, с чем-то связано. Ну ладно, можем открыть. Нажимаемся. Попался! Блин, ребят, я ступил. Простите меня за вообще очень большое извинение приношу вам, потому что я не знал, что типа нельзя открывать. Да, большое извинение приношу вам за то, что как бы тяну видео. Я просто вам тяну время, чтобы вы смотрели. И то вы просто смотрите, даже не ставите лайки, мне пофигу. Ну да, что-то так. Что-то так, блин, ну вот капец. Ну да, все, погнали, реклама здесь. Так. Все, отмычечка. Отмычечку нашел, все, классно. Ну, этот спаун, на котором вот в маленькой дощечке, это вообще очень долго тянет. Тут там ржавый ножик. Зачем? Сделаю вид, что ничего не Все произошло. время тратит все время. Реально. Ну, погнали, посмотрим и этот баг. И этот.
В принципе, берем метел. Нет, я уже не успеваю, ребят. Капец. Долго-долго. Ух. Я успел, наконец. Попался! Ну, вот так вот. Встаем, подымся. Ну, короче, ребят, кому понравилось видео, ставьте лайки, комментируйте это видео. Подписывайтесь на канал, жмякайте на колокольчик. Всем удачи. И до скорых встреч. Всем удачи, до скорых встреч. И всем пока-пока.